Ребят, осталась последняя спичка. Давай поищем еще спички. Нашла? Нашла. Ладно, все, не дуй, Ксюх. Ты потушила. Да, во что ты спичку будешь зажигать? Только как мне это все домой унести? Что? Я платочек, ладно, унесем еще. Что думаешь, я платочек выброшу, да? Хрен. Да нет, просто берем платок, фольгу и бумагу, все. Так. Ну и крышку. Как ты думаешь, нам еще красить? А? Как ты думаешь, что нам начинает делать? Не знаю. Ребят, напишите мне в комментариях, что нам еще сделать. Какой лайфхак проверить. Крышку давай. Крышку давай. Жопа. Крышку она мне не отдает. Теперь отсюда гоним отсюда. Ребят, пока. Ребят, пока. Завтра выйдет новое видео. Пишите, какое. Итак, в заключение мы сейчас придем в какую-нибудь жопу мира. Значит, бежим в жопу мира. А теперь мы часть заплела. Здрасте.